Дождь-то. О, дождь. Греться. Чего там? Да что тебя подари? Этот в лесок там. Так, конечно. No, somebody to чё? Тебе тут из мебели так-то вижу, тут еще нищета. Ладно, короче, да. Спасибо. Вообще херена. А вот думаете, про какую я заначку говорю? Сейчас увидите. Сейчас все увидите. Про вот эту заначку я говорю. Да, может, ну, возьму. И, ну-ка, сейчас зафигачим. Торговаться там-то буду. Тук-тук-тук-тук. Спать. 10 завтра утром будет. Подожди. Ой. Я буду себе лучше наберу.
что я завис. Кстати, а вот чтобы продолжить видос, я кое-что вам покажу. Вот. А чтобы продолжить этот видос, я вам кое-что покажу. Нажмите на эту кнопочку красненькую и нажмите на колокольчик, чтобы вот эти две кнопочки стали серенькие. Ну и также я не могу нажать на эту подписочку, так что вы должны. Вся на вас надежда. Так что все. Мы сейчас будем продолжать видео. Я вернулся на свою деревню. Узрел. Сейчас прощаться. Да. Ладно. И когда можно пойти погулять? Куда гулять? Ты видел, что там МЧС, он смс-ку прислал, чтобы из дома вообще не выходили. Там вьюга вон какая, что за мет... Ты посмотри в окошко, ты сейчас ходил на улицу. Блядь, с ума. Ладно, на этом с вами прощаемся. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмите колокольчик, чтобы не пропускать ни одно видео. И пишите коммент. Ну, с вами был я, коллекция Вася. И всем удачи, всем спасибо, всем пока, друзья. Пока-пока.